Всем доброе утро, просто потрясающего дня, отличного настроения. Мне задавали такой вопрос, что будет, если я поменяю работу. Посмотрим, что будет с человеком, если он поменяет работу. Но горизонты открыты. Вы обороняетесь сейчас на работе не очень хорошо. Вы хотите уйти. И это, наверное, правильно. Что будет, когда он поменяет работу? Большое продвижение. Удачи, успех. Я закрыла. Вам выше говорит, меняй. Да, вы там проявите сноровку, ум, и у вас работа пойдет. Вы там будете просто звезда. Звездочка такая яркая и солнечная. И еще один вопрос тоже в комментариях. Я хотела бы посмотреть, что будет, если я соглашусь на операцию и без операции, как будет. Вот эти вот темы, есть вопросы, значит, давайте попробуем ответить. Сейчас состояние здоровья вот, до операции, после операции. Сейчас, если не делать операцию, ситуация. Вы болеете, как бы. Нет, тут все прям к тому, что операцию делать. Нет, вам сразу придаст это сил после операции. Ваша семья вас поддержит, у вас пойдет выздоровление. 100%. Вы избавитесь от старого и начнете новое. Поэтому избавляемся, не переживаем. Но вот если что-то кому-то надо, вот ситуационные вопросы, конечно, можно таким образом посмотреть. А с вами я, Наталья, ваш личный таролог. А знаете, я еще хочу так стучит, гремит, глянем одним глазком. Сегодня будет ассорти. Давайте посмотрим. Стучит, что к вам стучит? Ох ты, какие-то разборки, гремит, большой шанс. Внутренний конфликт, значит, стучит. Двери откроет. Мужчина, который просто ворвется к вам в жизнь. Сердце успокоит. Этот же мужчина, только уже стабильный. К черту пошлете своих пажиков. К сердцу прижмете решение. То есть, может быть, ваш мужчина, и дело кончится любовью. Да будет так, расклад просто любовью и умеренностью. То есть в отношениях, когда есть любовь и умеренность, это просто замечательно. Нет ярких вспышек, конфликтов, нет ничего такого. Да будет так, замечательный расклад, просто замечательный. Всем хорошего дня, потрясающего настроения. А с вами я, ваш личный таролог Наталья. Вот такое вот сегодня ассорти утреннее было. Чуть попозже запишу расклад. Расклад будет длинный, понравится всем. Все, всех люблю, целую, пока-пока. Хорошего дня, пока.